Я из сообщества Desert Community, город Тусон, в Аризоне, где выпадает 30 сантиметров осадков в год. Так как я рос там, то видел, как со временем неумолимо истощаются наши водные ресурсы. Мы потеряли реку Санта-Крус, которая была полна жизни круглый год. Течение появляется сейчас на день или два, или после ливня. С начала 20 века уровень грунтовых вод снизился на 90 метров. Это привело к потере артезианских источников и родников, которые в большом изобилии имелись в нашем водном бассейне. Я родился на этой земле и видел, как со временем положение только ухудшалось. Мне не хотелось быть частью этой проблемы, я хотел найти решение. Хотел сделать все возможное для оздоровления моего родного края, чтобы он мог стать домом и для других людей, а также будущих поколений. Я сильно расстроился, когда осознал, насколько дела плохи, и со временем все становится еще хуже. Поэтому я стал искать выход. И мне попалась статья по планированию устойчивой окружающей среды, пермакультуры и стратегии сбора дождевой воды как ее части. Появилась возможность съездить в Зимбабве в 95 году, то есть в Южную Африку. И там я встретил господина Зефания Фири Масеко, который вел натуральное хозяйство. Он превратил пустынный участок земли в оазис и научился этому, просто наблюдая во время дождя, где собирается дождевая вода и производит больше жизни, а где быстро и бесполезно утекает и вызывает эрозию. Он применял те успешные паттерны, которые видел в природе, а также менял то, что не работало. Так, со временем он создал этот настоящий оазис. Меня он очень сильно вдохновил. Во время своей поездки к нему я рассказал, насколько ужасна ситуация с водой у меня дома, в Тусоне. И сказал, что не хочу быть частью этой проблемы, поэтому думаю уехать. И он сказал, что мне нельзя уезжать. Он сказал, ты должен вернуться домой и пустить корни, ты должен найти выход. Потому что если ты уедешь сейчас, то куда бы ты ни отправился, ты возьмешь свои проблемы с собой и будешь сеять еще больше проблем. Но если ты найдешь решение этих проблем, то как только ты это сделаешь, можешь выбрать и уехать или остаться. Потому что с этого времени, куда бы ты ни отправился, ты будешь сеять не проблемы, а их решения. Звучало неплохо. С этим настроем я вернулся домой, и с того самого времени я экспериментирую, езжу учиться к другим людям, которые в различных условиях собирают дождевую воду, читаю все, что могу, и да, таким образом я развивался. Почему так важно беречь воду на этом этапе истории? Ну, я думаю, мы должны заботиться о своем доме. А наш дом — это планета. И в какой системе мы бы ни жили, все это наш непосредственный дом. Чем в большей гармонии мы находимся с природной системой, тем больше работы делает природа, и тем меньше мы. Я уверен, что мы должны так выстраивать свою жизнь, чтобы ресурсы природной среды в крайнем случае поддерживали себя сами, а в лучшем неизменно увеличивались. То есть устроить все так, что если система доставки продуктов нарушится, то это не вызовет проблемы. Эй, да все в порядке. Мы самообеспечены. И если накроется система водоснабжения, ничего страшного. У нас есть природные источники, достаточное количество грунтовых вод. Мы можем добраться до них, просто прорыв колодец. Нужно придать системе устойчивость. И что бы ни случилось, перебои в подаче электроэнергии, скачки в глобальном изменении климата, мне кажется, важно иметь запас ресурсов, на которые можно будет положиться и с которыми можно будет работать. Этот путь несет больше радости и жизни. Я лучше пойду поплаваю в естественном водоеме, который полон земноводных и прекрасной рыбы, чем лезть в городской бассейн, напичканный химикатами, из которого я выйду весь липкий и все такое, а не по-настоящему освежившимся. И я не буду пить воду из общественного бассейна, а вот из озера выпил бы. Почему нам следует лучше заботиться о своих водных ресурсах?
Я думаю, что нам нужно лучше заботиться о своих водных ресурсах, потому что они не бесконечны. Пресная питьевая вода составляет менее 3% всей воды на планете. Но фактически большая часть этой воды заморожена или находится глубоко под землей и для нас недоступна. То есть для питья нам остается около 1% всей воды мира. Но мы деградировали настолько, что теперь у нас есть куда меньше этого 1%. К примеру, в моем родном штате Аризона всего за 100 лет исчезло около 90% водных путей. Мы уничтожили более 90%. В моем родном городе Тусоне с начала 20 века уровень подземных вод понизился на 90 метров. И чем ниже он опускается, тем сложнее достать эту воду. Что было в избытке, мы превратили в дефицит. Но если мы сможем все изменить и на самом деле принимать меры в своей жизни и жизни своего общества и взяться за улучшение, и для нас сейчас, и для будущих поколений все изменится к лучшему. И это не только для людей. Мы можем привнести разнообразие для животного мира, который помогает нам и поддерживает нас. У нас будет возможность пользоваться определенными растениями, которыми мы сейчас не пользуемся, например, для медицины, или использовать их в других целях. Что представляет собой сбор дождевой воды? Сбор дождевой воды подразумевает непосредственно сбор и использование дождя как можно ближе к тому месту, где он идет. Мы не говорим сейчас о плотине Гувера, потому что эта вода была собрана на расстоянии многих сотен миль от места, где дождь впервые коснулся почвы. С моей точки зрения, сбор дождевой воды касается возможности собрать воду с крыши в стоящий рядом резервуар. Эту воду можно использовать для питья, для купания, приготовления пищи или орошения овощей на своем участке. И у нас появляется обратная связь. Мы связаны с природой. Мы видим, откуда вода пришла и куда уйдет. Если не нужен резервуар, можно заняться земляными работами, сделать пологие углубления, похожие на плоскую шляпу, удобрить и засадить растениями. Тогда любая избыточная вода будет попадать внутрь и просачиваться. Таким образом, мы насаждаем дождь, а затем открываем этому дождю доступ к растительности, которая выкачивает его своими корнями. Тем самым мы используем дождь в виде пищи, крова, пассивной прохлады, защиты от ветра, борьбы с эрозией, живности, населяющей эту красоту и так далее. И я считаю более органичным, когда люди используют местную бесплатную воду, которая падает с неба. Это средство для орошения наивысшего качества. Вода для орошения. И никто не выставляет счет. Мне еще никто не выставил счет за собранную воду, которой я пользуюсь. Мне это нравится, ведь чем меньше я плачу, тем меньше мне нужно работать, и я больше могу развлекаться, больше деревьев могу посадить в подготовленную для сбора дождевой воды землю, и больше плодов. Еще не созрело, но когда созреет, тем больше плодов я смогу собрать со своих деревьев. Далее, один из проектов, в котором я принимаю участие, заключается в поддержании локальных ресурсов и называется «Жнецы пустыни». Нам пришла идея соединить несколько направлений деятельности, чтобы для людей местные пищевые растения стали более доступными и привлекательными. Например, мескитовое дерево представляет собой местное бобовое растение, которое производит пригодную в пищу сладкие стручки. Раньше это был главный пищевой продукт коренного населения в районах Тусона, но оно исчезло, когда в нашу жизнь пришли бакалейные товары. Я посетил семинар с Максом Линдегером, который проектирует экологически рациональные поселения. И он рассказал историю о том, как однажды они с дедушкой прогуливались в предгорье Альп возле деревни, в которой вырос его дедушка. И дедушка указал на предгорье и спросил: «Видишь ли ты эти многоэтажные дома, которые здесь построены?»
Макс ответил: да. Вот именно здесь мы старательно собирали еду во время войны, когда был голод. Именно здесь можно было что-то найти. А в случае следующей катастрофы, куда мы пойдем? И тут же Макс каждому из нас бросил вызов. Он сказал: «Я хочу, чтобы вы пошли и посмотрели, где в вашей местности есть устойчивые запасы, где находятся те сегменты пищевого рациона, к которым вы сможете обратиться. Сейчас вы ими не пользуетесь, но сможете использовать во время нужды». И я посмотрел на свой населенный пункт в пустыне и вижу: так, швейцарских Альп у нас нету, и живу я посреди города, в его центре. Так куда я пойду? Где же мои пищевые сегменты? И тогда я понял: да вот же, прямо здесь, на этой стороне улицы, на тротуаре, на этом участке между поворотом и границей участка. Здесь, на улице, мы можем выращивать деревья, которые будут давать тень и прохладу, украшая окрестность. Но ведь можно выбрать и плодовые деревья. А что может лучше приносить плоды, чем мескитовое дерево, которое идеально адаптировано местному дождю и почве? На побережье Калифорнии это, скорее всего, был бы дуб. А в другой местности это может быть пальма, фруктовая пальма. В Нью-Мексико это может быть сосна съедобная с сосновыми орешками. Так что узнавайте, что подходит для вашей местности. У нас это мескитовое дерево, пустынное железное дерево, плоды которого по вкусу похожи на арахис. С них мы и начали. Мы начали создавать проекты по озеленению окрестностей. Мы начали сажать эти деревья вдоль улиц, но сажали их в углубление для сбора дождевой воды, чтобы дождь орошал их. А затем мы убрали бордюр, чтобы вода могла стекать с дороги и также орошать их. То есть улица, которая дает тень для улицы, орошаются самой улицей, и за ним ухаживают и заботятся люди, которые живут на этой улице. Это удивительная устойчивая система, в которой все детали имеют свое место и хорошо подходят друг к другу. И это прекрасно работает. Чтобы завлечь больше людей, мы делаем завтраки с мескитными блинами. Люди могут прийти и попробовать на вкус, насколько хороши мескиты. А еще мы подаем кактусовый сироп. Еще у нас есть молотковая мельница на прицепе. Мы возим ее по всем районам города на различные мероприятия, чтобы люди могли размельчить мескитовые бобы в сладкую муку. Без этой мельницы их трудно перемолоть, а так это несложно. Это привлекает все больше и больше людей, которые хотят делать это. Так что мы даем им информацию, что вот так нужно сажать деревья, а вот так нужно планировать сбор дождевой воды перед тем, как садить деревья. А вот так вы можете организовать своих соседей и объединиться. В итоге вы живете с друзьями, а не с посторонними. Возможно, место, в котором вы хотели бы жить, так и выглядит. Я хочу жить в таком месте. В нем есть все, что нужно. Приятно проводить время с друзьями, за хорошей едой, которую сорвал с дерева, под которым сидишь. Да, если вы хотите узнать больше о всей этой программе, можете зайти на сайт. Что такое серая вода? Стратегия сбора серой воды – это сбор сточных вод. Серая вода – это вода, которая выходит из умывальника в ванной комнате, ванны, душа или стиральной машины. Сюда не относится вода из кухонной раковины, посудомоечной машины или туалета. Эту воду принято считать черной, потому что в ней много органических материалов, потенциальной пищи для бактерий. Но при правильном подходе воду из кухонной раковины можно отбирать и классифицировать как темную серую воду. Забавно, но до 2002-2003 годов по закону штата Аризона серую воду собирать было нельзя. Но с этого времени это узаконили. Причина была в том, что тысячи людей собирали серую воду в своих домах, хотя это и было незаконно. Несколько исследователей захотели узнать, есть ли серьезный риск для здоровья людей кустарным способом, собирающих серую воду. Закончив свои исследования, они обнаружили, что нет никакого серьезного риска до тех пор, пока люди руководствуются здравым смыслом. То есть они не превращают хранилище серой воды в гниющую выгребную яму, а направляют в сточные воды либо в резервуар для подготовки удобрений, либо в сад, либо же огород, где растут растения для утилизации этой воды. Конечно же, они должны внимательно выбирать мыло, которым пользуются, чтобы не направлять в почву токсины. Так вот, когда исследователи обнаружили, что если люди руководствуются здравым смыслом,
то нет серьезного риска для здоровья. Они предоставили эти данные властям. И они сказали: смотрите, мы можем содействовать сбору серой воды и сэкономить огромное количество воды, используя в качестве руководства здравый смысл и наиболее удачный опыт в этом деле. И теперь это стало законом в Аризоне. Для тех, кто занимается сбором серой воды, больше нет разрешений, проверок или платы. Конечно, до тех пор, пока они руководствуются опытом преуспевающих в этом деле людей. И это стало сильным стимулом, где излагается цель и принципы ее достижения. Они готовы на блюдечке рецепт. Это не похоже на шифровальную книгу, в которой нет места для новаторства. Однако, приняв этот закон, Аризона пошла еще дальше. Теперь Аризона будет платить за сбор серой и дождевой воды. Вплоть до $1200 за семью, которая это делает. Они пошли еще дальше. Сейчас в некоторых районах Аризоны, например, Коттонвуд или Сьерра-Виста, возможно, скоро и в Тусоне, в обязательном порядке. При строительстве нового дома закладывают в канализацию систему отвода серой воды. Система — это небольшая секция трубы между сливной трубой и, например, раковиной. И если, поселившись в этом доме, вы желаете собирать серую воду, вы монтируете небольшой трехходовый клапан, поворотом которого вода начинает течь из раковины на ваш участок. И я призываю людей, живущих там, где сбор серой воды еще не узаконен, или местные предписания слишком ограничивают это, покажите им модель Аризоны, и они легко могут найти исследования, законы Аризоны, и все финансовые поощрения на моем сайте в разделе, посвященном сбору серой воды. Принципы сбора дождевой воды универсальны, и решения тоже универсальны. Различается то, как реализовывается та или иная стратегия. Основное различие состоит в палитре растительности. В моем более сухом климате палитра растительности будет отличаться от той, что находится в Санта-Барбаре. А Санта-Барбара и Тусон, в свою очередь, будут не похожи, скажем, на Мэриленд. Но независимо от природного контекста, вам бы хотелось, чтобы вода попадала в почву и задерживалась в ней как можно дольше, особенно в сухой сезон, тем самым сокращая время сухого сезона. И вместе с тем значительно сокращается возможность наводнений в сезон дождей, так как больше воды просачивается в землю, а не смывается. И вот так сбор дождевой воды служит буфером в пиковые времена. Влажный климат или сухой климат, сезон дождей или засуха. Польза есть всегда. Но во влажном климате у вас будут более влаголюбивые растения на подготовленной земле, а в сухом климате вам будут нужны растения, более приспособленные к засухе и к отсутствию влаги. Чтобы выяснить, что вам необходимо, сделайте экскурсию по природным местам вашего района, которые еще остались нетронуты, и разузнайте, какие растения и насколько плотно растут в низких местах, а какие больше любят возвышенности без дополнительного орошения и вмешательства человека. А затем на вашем домашнем участке посадите такие же растения в таких же количествах. Но на самом деле вы увидите, что растения на вашем участке будут выглядеть лучше, потому что в диких условиях большое количество воды теряется. Но если ваши земляные работы позволят собирать основную дождевую воду, большую часть капель, падающих с листвы, и я называю это корзиной ресурсов, то большая часть ресурсов останется в природном цикле, вместо того, чтобы быть растраченной впустую. В такой системе все будет со временем расти, и прирост растений, и почва, и плодородие. То есть они будут не просто выживать, а процветать. Текущие проекты. Я работаю над несколькими проектами. Первый и главный из них — это мой дом. Площадь моей земли составляет 40 соток. Я живу чуть севернее от центра Тусона с братом и его женой. На своем участке мы собираем почти 400 тысяч литров воды
в год. Воды, которая просто падает с неба на нашу землю и прилегающий тротуар. И это в той местности, где выпадает всего лишь 30 сантиметров дождя в год. Благодаря этому мы исключили использование питьевой воды для орошения своих растений. А сейчас обычная семья, проживающая на среднем по величине участке, использует от 30 до 50% питьевой воды, чтобы просто вылить на землю для орошения растений. Если бы каждый человек в нашем городе сделал то же, что и я, мы смогли бы уменьшить потребление питьевой воды на 30-50%. И помимо того, что я приобщил к этому делу своих соседей, мы воплощаем в жизнь проекты по озеленению окрестностей, и это вдохновляет других заниматься тем же в своих районах. Меня также за плату нанимали в качестве консультанта и дизайнера устойчивых ландшафтов. К примеру, я помогал в разработке дизайна местности для Милагро Кохаузинг, жилая коммуна Милагро. Произведенная работа позволяет им орошать землю исключительно собираемой дождевой водой, источной, никаких цистерн, вода собирается при помощи земляных сооружений. И общий ландшафт поселения способствует сдерживанию паводков, потому как эти все земляные сооружения, собирающие дождевую воду для орошения растений, выполняют двойную функцию, в том числе регулируют уровень паводков. Ни одна капля не вытекает за территорию. Мы привлекли инженера-строителя, чтобы он разработал необходимую вместимость всех микроводоемов между домами, из которых будет стекаться дождевая вода. И мы обнаружили, что их общая вместимость превысила объем обычного противопаводкового бассейна в 10 раз. Так что это здорово. Мы получаем основу для ландшафта с устойчивым водным обеспечением и систему защиты от паводков. Усиливаем жизнеспособность и плодовитость растений хорошим комплексным подходом. Если вы хотите узнать больше о сборе дождевой, ливневой или серой воды, заходите на мою страничку. Там вы найдете огромное количество материалов, в том числе информацию по показательным сайтам со всего мира, где можно найти фотографии анализа окупаемости и чертежи, по которым были воплощены в жизнь стратегии сбора воды в различных городах, жилых районах и так далее. Тогда вы сможете взять эти изображения и информацию и пойти к вашим местным властям или соседям и сказать: смотрите, что можно сделать. Они могут сказать: ты сумасшедший, ты понимаешь, о чем говоришь? Они поймут, потому что увидят на бумаге. И это тем более доступно, поскольку некоторые общины уже создали прецедент. Люди увидят: о, я могу это сделать, я могу туда пойти. И это своего рода ключ. Ведь если это то, чего ты хочешь достичь, то достигай этого и начни практиковать это в своей жизни. Просто осуществи пару этих стратегий у себя во дворе. Ты будешь совершать ошибки. Мы всегда ошибаемся. Главное, не оставляй то, что испортил. Пытайся решить эту проблему. Сделай, чтобы работало как нужно. И тогда ты сможешь пригласить людей и поделиться с ними опытом. Ты будешь говорить о том, что работает, а не излагать ошибочные идеи. И это может стать сильным аргументом, потому что ты будешь не только вдохновлять других людей, но, возможно, улучшать то, что ты делаешь. Ты увидишь, ты будешь не только вдохновлять людей делать так же, или, возможно, улучшать то, что ты делаешь. Ты увидишь, что если тебе придется защищать свое дело на общественном собрании, люди не смогут тебе перечить. Когда я впервые начал говорить на некоторых таких встречах и продвигал идею сбора воды, некоторые люди на этих собраниях пытались закрыть мне рот, задавая вопрос: «Ты кто такой? Ты не специалист». Но когда я стал заниматься этим в своем доме и жить этим, я был экспертом, и каждый может быть, ведь я опирался на свой ежедневный опыт. И когда я стал сам этим заниматься, когда вставал вопрос: «Ты кто? Ты ведь не специалист?» Я говорю: «Да, я как раз специалист. Я это делаю у себя дома, вы можете прийти и посмотреть, как это работает». И каждый может делать то же самое. Суть в том, чтобы жить в соответствии со своими принципами и добиться желаемых перемен, в чем бы они ни заключались. Перевод выполнен Содружеством переводчиков развивающих фильмов. Текст читала Екатерина Юрьева, группа Green Tea.